Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня у нас гадание. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Гадание на картах. Гремит. Любовь. Либо какая-то сердечная привязанность, страсть. Это может означать даже любовь к своим близким, любовь к детям. Стучит. Переживания, размышления. Размышления также касаются ваших детей. На пороге стоит дорога, отъезд, переезд. Аисты также означают рождение ребенка. И опять же тут хлопоты о детях. Кто дверь открывает? Вы находитесь в преддверии, как говорится, важных перемен. Что-то старое от вас уходит и приходит новое. Карта гроба об этом говорит. Я не люблю говорить о плохом. Ну, давайте будем говорить, что перемены — конец старого, начало нового. Кто на порог ступает? Солнце. Исполнение мечты, исполнение задуманного, исполнение того желания, которое вы ждали, можно сказать, даже не 1 год. Вот вам это предсказание на картах.